Щоб об'єднаємо здорож обряд, щоб мужнім і сильнішими нам стати. Емоційний отримати заряд і славу для рідного селища придбати. У нашій дружній родині, що козача Лопань зоветься, є присутні гості, бо здавне так ведеться. Сьогодні разом з нами Заторенко В'ячеслав Валентинович, козача-Лопанський селищний голова. Голова Дергачівської райдержадміністрації Каратаєва Катерина Борисівна заступник голови Дергачівської райдержадміністрації. Дутаєва Тетяна Анатолівна, директорка Зачолопицького НВК. Ти відчуваєш, як заклично у серці гордість виростає, коли в країни гімн велично на честь держави пролунає? Татьяна Козача Лопенский, селищный голова Задоренко Вячеслав Валентинович. Доброе утро, уважаемые участники нашего велопробега. Хочу сегодня поздравить вас всех с Днем физкультурника, с Днем физической культуры, физического спорта, физического воспитания. Пожелать вам всем здоровья, благополучия, физических успехов. Я знаю, что здесь присутствуют спортсмены, и футболисты, и легкоатлеты, и рукопашники. Это наша, наша сила, наше будущее. Сегодняшний велопробег мы посвящаем в поддержку нашей Украине, целой, неделимой. Посвящаем в мир, чтобы был во всем мире, чтобы война-то закон, остановки войны. Я думаю, что с такими патриотами, с такой энергичной молодежью, как вы, наше будущее в наших руках и наше государство будет сильным, процветающим, независимым и стабильным. Хотел бы попросить вас соблюдать скоростной режим, придерживаться тех прав, которые будут вам говорить во время движения старшие. И всем вам сил доехать до эстафеты. Спасибо. подарунки, забыла Татьяна, ну как без подарунки. Сегодня день физкультурника, поэтому для того, чтобы вы энергично бегали, развивались, от меня вот футбольные мячики, ну а шахматы купит и шашки Татьяна Анатольевна. Спасибо. Ну и хотел бы слово предоставить нашим почетным гостям. Сегодня у нас на празднике глава района Дерачевской администрации лично на велосипеде будет принимать участие вместе с вами до, кон... до оконцовочного пункта Веретенников Николай Митрофанович Добрый день я как бывший спортсмен знаю спорт это великая сила он помогает во всех сферах жизни, в учебе в институте, в армии потом, когда вы становитесь взрослыми, помогает в труде я желаю, чтобы вы выросли крепкими, сильными, патриотичными людьми. На благо нашей неделимой Родины. А себя лично и от администрации района поздравляю вас с праздником и дарим вам футбольные мячи. С праздничком! Витаю всех солнечным ранком. Я як директор школи від імені всіх вас, нашого учнівського педагогічного колективу, виношу подяку нашим е, ну не гостям, а хаз, хазяїну нашого селища Заторенко В'ячеславу Валентиновичу, голові Дергачівської райдержадміністрації Тійнікову Миколі Митрофановичу за е, подарені подарунки. Усім вам бажаю. У сьогоднішній день, день фізкультури і спорту набратися сил і наснаги. І сьогоднішній наш велозабіг. Ми присвячуємо миру, незалежності, єдності, процвітанню нашої рідної, ненької України. Усім здоров'я і наснаги! Покрепче а Кеды, и навсегда здоровья, вопрос реши. Очень понравилось, надо каждый год проводить такой бег. Какие впечатления от нашего пробега? Очень позитивные. Да. Какие впечатления от нашего пробега? Вообще, да. нереально. И все будем такое делать? Конечно. Конечно. Да. Тебе понравился сегодняшний наш пробег? Да. Ну а как ты думаешь, что это такое проводить? Да. Самые юные участники нашего пробега. Скажи, пожалуйста, тебе понравилось сегодня? А что тебе понравилось? Да? Да. А ты еще хотела бы так на карьере? Да, спасибо. Спасибо. Директор школы. свое удовольствие от этого, потому что я как спортсмен я всегда приветствую спорт, всегда мне очень нравится и получаю удовольствие, когда дети занимаются спортом. И какие будут ваши побожания? Расти, расти, еще раз расти. Учиться, и учиться, и учиться. Спасибо большое. Ви повністю! не чули, вас! які ваші враження Дуже приємні, дуже емоціональні. Я, що я бажаю, бажаю, що таких свят треба робити більше, бо це є розвитком нашої молоді, виховання в патріотичному. Дусі дає надію на те, що молодь наша сьогодні підтримала своїм таким велопробігом єдність нашої держави за мир, за, прикра... за зупинення війни. Я думаю, що таких свят треба робити як можна найбільше. Праздник у нас дуже багато, да? але праздники фізичної культури ви маєте в виду, і праздники, общі, скажімо, наші посілкової? Ну, у нас праздники какие? День поселка, 9 мая, и Маслина, и Ивана Купала, и перечислять еще много. А вот физическую культуру в следующем году мы проведем, будем проводить, наверное, соревнования среди старших классов, более будем определять внимание физическому спорту, будем ставить больше спортивных площадок, будем организовывать вело, мото, автопробеги. Главное, чтобы был мир и не было войны. Пусть кинут во мгле, аист на крыше, аист на крыше.